Я часто думаю о том, что мое поколение единственное, имевшее счастливое безоблачное детство. Ни довоенные, ни военные, ни послевоенные годы нас не коснулись. Мы были защищены государством и доверяли друг другу. Возможно, те герои, что погибли на войне, и те, что построили новое государство, вырасти в нас, дали миру последний шанс в виде тех людей, которым посчастливилось увидеть мир без войны. Мы единственные и последние, кто испытал радость взросления в обществе умных и надежных людей. Если сегодня мы умудримся передать наш опыт тем, кто идет за нами, донести до них знания о мире, в котором выросло наше поколение, то мы сумеем использовать данный нам шанс. Если дети поймут, о чем мы им говорим, то им захочется вырастить своих детей именно в таком мире, и они все поменяют. Вообще желательно красной пастой нужно было править. Ну ладно. А так все равно. Да, еще один момент. Ты бы не хотела убрать время? Нет. Это принципиально? Это принципиально, да. Хорошо. Асламбек – мощнейший показатель того, что он гражданин в первую очередь. Он пишет о том, о чем мы переживаем. Когда читаешь его строчки, то вот когда складывается, вот каждое слово отдельно впитываешь в себя. Асламбек пишет о том, о чем ты думаешь. Асламбек пишет о твоей жизни. Асламбек пишет о любви. Он пишет о матери. Он сын своего народа. Это наша национальная культура. Он, вот то, что мы говорим «ахдау», и то, что мы говорим «гражданин», таким общим мировым словом, оно выражается в его поведении, в его отношении к жизни, в его отношении к старшим. Вот ты же читаешь и видишь, как он пишет о своем отце, о своей матери. Ты понимаешь, что человек, вот мне простыми словами человеческими трудно передать то ощущение, которое получаю, читая эти строки. Ощущение к нашим, отношение к нашим младшим, отношение к самой жизни. Он не оставляет ни одну нишу нашей общественной жизни, нашей гражданской жизни. Я считаю, что это уникальный талант. Я разорвал тщеславие ремни и разрубил оковы лжи и лести. Мне не нужны регалии земли. Я приверженец совести и чести. Поэты не рождаются для славы. У них свои задачи на земле. Мы острие копья великой правды. Поэтому не надо славы мне. Не славу мне, а Божью благодать и чистый дух. А слава не важна. На этом свете славе не бывать. Ну, а на том мне слава не нужна. Все сейчас со мной согласятся, что вы сотворили сказку, и нам его подарили. Вы подарили, потому что, каждое стихотворение – это открытие мира. И вы нас вместе с собой ввели в этот мир. У вас есть свой слово, у вас есть свое слово. Я скажу, что сегодня я стал богаче, намного богаче, благодаря вам. Спасибо вам. Когда говорят, что талантливый человек талантлив во всем, то это тот случай, когда можно сказать об Асламбеке Пагиеве. Потому что мы знаем, и все знают, что он очень талантливый, успешный врач. И тут, конечно, для меня было неожиданно, когда мне подарила свою книгу француз. И тем более, когда там я
какие-то добрые слова в свой адрес услышал. Асланбек, после прочтения книги «Француз» Геннадий Андреевич всерьез увлекся твоим творчеством. И в очередной раз прислал тебе медаль 200-летия Михаилу Юрьевичу Лермонтову. Вот я привез эту медаль и хочу от имени Геннадия Андреевича Зюганова наградить тебя этой медалью. Подержите, пожалуйста. Тема родителей и детей. Одна из наиважнейших задач родителей – воспитать хороших, достойных людей для республики, для страны. Наша же задача – показать детям правильную дорогу, младшим. Это я! Это я! Это любой из моих друзей, который... Терек был намного глубже. Сейчас его можно вброд перейти. Вот там наверху у нас был плот на трассах, мы на нем ездили. Нас уносило под мост. Это был драйв, но это был не драйв, это был страх сплошной. Адреналина. Было круто. Вот эти вот колеса мы катили, надували. Каждый выходил из дома, мы прятали их специально в разных местах, выходили, катили их до Терека. И здесь это была моя юность. Поездка в Алагир. Мой любимый город. Хочу посмотреть, как там без меня наши склоны лесистые. Дом мой как поживает без родителей. Вижу своих друзей. Давненько не был. Надеюсь, мне кто-то еще порадуется. Как мне вернуть вам молодость и силу? Наполнить юностью и кровью ваши жилы? Она звонила часто, просто так, без повода, и это раздражало. И я, болван, законченный дурак, так мало пообщался с милой мамой. В погоне за рублем, в пылу работы всегда мешали мамины заботы. И я, бросая трубку, говорил: перезвоню. Но так и не звонил. В кругу застольном, в яростных утехах звонок от мамы создавал помехи. Сейчас перезвоню, я говорил, но забывал и не перезвонил. На сердце пусто. Холод леденящий, и от обиды на себя меня трясет. Звоните, говорите с мамой чаще. Пока не поздно, выскажите все. Я, засыпая, часто вижу сон. Отец рукою машет: догони! И, надрываясь, плачет телефон. И мама шепчет: сын, перезвони.